Гангстеры под хаус бит, совсем не свербит, наоборот качать свистит. Сегодня надо отпиздить Германа хорошенько. Первые 3 раунда нормально было, а потом хотел отливнуть уже. Не-не-не. Да, меня вообще так тошнило. Мы там, бля, крабами на Б ползали нахуй. Да, это типа избиение было. Пиздит там, блядь, вот это Ты избиение. че пиздишь, лапша нахуй, сырая сука, блядь, ебаная, бля! А что я сделал? Где-то стул улетел. Я просто палец сломал. Блядь. Выбил, наверное, вряд ли сломал. Да, не сломал точно. Такими ударами, блядь. Крабик пополз, блин. Ладно, вставай, ты чё там? Куда ты? Завутыч. Даже не Слава выбил, не выбил даже, не выбил. Ну, ушиб, но это неприятно очень, я знаю, что. Спасибо. Это очень мерзкая боль. Ну ж без перчаток бьет-то, блядь. Нет, Карен просто не так, как попало. Сейчас просто показывает палец, прикинь, он направо смотрит, там как-то в сторону. Нет, это кринжово выглядит. Крипово, точнее. Короче, ладно, спасибо за игру, я пошел тоже. Давай, Давай, Хантик. гигантик, удачи. Давай, Квикс. Тебе спасибо. Зло, я тебе это напишу. Да, Кто хорошо. такого стака. Славентий. Он все. Он Что такое? реально что-то походу жестко сделает. А не, просто клоуна валяет. А вдруг ему реально больно? Да не должно. Так что нам сделать? Приехать к нему? Это Сейчас как? вместо хаты он видит цирк, и сейчас выступление. Да. Ты чего вы ржете? Смотрите, Ну, серьезно. потому что там Не не должно сломал быть он такого. палец, сука, дурачок. Помянем. Давайте вызовем скорую, она по мере температуры его сейчас заберут. А где Катя, вопрос? Вот он контент. А, он уснул. Алло. Привет, Импала. Здорово. Как дела? Нормально. Нормально. Супер. Мне тут, Мы смотрим. мне тут доложили, что вы в КС хотите. А какой у нее рука? Левая или правая травмирована? Ну да, мы сильных сейчас Если которая набираем. мышка, типа. это херово. Ну, мне кажется, Сильно? бустер не сможет, он палец. Не, ну бустер пальцем травмировался. Ну, теперь не сможет точно, да, скорее всего. Сейчас, потому что ушиб будет. Когда у нас чё? Где ты был? Защищал девушку. А что такое? А чё с бустером? Че он лежит? Палец Умер. съебал. Уснул. Палец ебал? Ну, Чем? ему Роберт просто сдачу дал, и все. Герман оказался Это который сильнее. стоит сейчас у него? Да. Я понял. В ответку сунул ему, и все. Подых. Манекен отпиздил. Бля. Не, ну бывает что. Ну все, короче. Сейчас глумимся, может, в натуре там. Ну, не, я не думаю. Да должно не, быть. если бы он если он сломал Вот. палец, он так бы орал нахуй. Нет, Да он не же факт, мужик. шоковый, У я него когда нос у сломал, него же я большие яйца. Да Там не. А может Там он что плачет такое? не на камеру? Там крапулечки. Пулечки ты проверял? Да, там мини-славычи, так скажем. Давай уже, долбай. Давай, блядь, вставай, ёбаный шашлык. Где яйца большие? Вставай! Ждем тебя, Слава. Его не забанят за харассмент? Не-не-не, Это куда хорошо. хорошо. Там все отпиздил. А, ты все слышишь? Конечно, он все слышит, в смысле? Я думал, он не слышит. У него уши. Не-не-не, он все слышит. так Меня не громко. погоняло слоник Дамбо нахуй. Слоник дамб. Сейчас музыка Рокки нужна, кстати. Ебать, еще Капец, капец, у тебя носочки. И вообще, Слава, Ебать, носки реально Носки вообще только стирал сегодня, походу, да? Только из стиральной машины одела, вот повысила. Да нет, дома нормально, типа, носить грязные. Ебать, на том, смотри, уже собрал. Зато беленькие, еб. Там уже люди живут, смотри на этом носке. блядь. Блядь, он... Слава, тебе рели что-то с пальцем? Довольный. Он ждет пока, ну, рука захилится. Покажи палец. Покажи палец на камеру. Ты ударил им, да? Да. Да, это херово. У меня он назад выгнулся вот так.
Ну я понял. О, это А больно. ты не кулаком, что ли, бил? Блин, меня ж Не, заболело. ну, просто... Культяпками. А, у тебя большой палец? Да. А, ну А, это это забей. клёво. Я ему ударил, Да, понял, вот так, и у меня вот так выгнулся, Да, да, нахуй. да. Дядь, он вообще не ломается. Я эту боль вспомнил. Тут сейдж Она нужна, помнит, пацаны, на помощь. Ушиб, Есть по-моему. сейдж на стриме, пацаны? Кто сейдж? Включи. Бля, честно, я хочу развести костер здесь. Попробуй носки друг от друга Ну, я потереть. имею в виду не поджечь квартиру, а просто, знаешь, вот так сесть, типа, потому что сейчас же самоизоляция, И гитарку, да? и пожарить маршмеллоу. Блять, странно тоже. За что маршмеллоу? Ну, блядь, У него не зефир, такие нахуй. шипаки. Пожарить кабана, блядь. Интересно, сидим, кстати. Ну да. Мы отдыхаем. Очень лампово. У нас просто игра сейчас была напряженная в КС. Типа. Не, у нас была челуха полнейшая. Ну, у нас, да, у них напряженная. Кстати, в гоночку так можно играть. Слава, можешь носки убрать, пожалуйста, я кушаю, спасибо. Я не могу в рот напердеть, нахуй, слышишь, блядь? Не Слава, собирай, можешь носки убрать, я кушаю, блядь. Я в этих носках, блядь, шахту рыл, нахуй. Так это ее прокол, кстати. Дядь, у меня полы, бля, в хате, бля, грязнее, чем на улице асфальт, нахуй. Я же говорю, ее прокол с иглы. Мне похуй, я кисель, блядь. Слава, ну ты когда носки уберешь? Я хочу дальше кушать. Братан, я Пошёл могу ты. убрать носки при условии, если ты мою хуяку, бля, слышь, задегустируешь, блядь. Что скажешь? Соси хуй, скажи. Хочу у тебя работу отнимать, нахуй, оставлять тебя без работы. Ладно, я рукой закрою, где у тебя ноги лежат, и буду есть дальше. Блядь, что ты такой, сука? Блядь. Пиздобол, нахуй, ебаный сыр, блядь. Ты у меня дома был, нахуй, мне пальцы облизывал, бля, просил подрочить тебе пальцами. Блядь, дома, бля, буду, нахуй. Я еле у него большой палец изо рта вытащил, блядь. С грибом, который у меня. Кстати, тут есть Импала, может соберем нормальный состав, сыграем. Я сразу не грози Южному Централу вспомнил, блять, эти пальцы и ноги у тёлки. Просто забить. В принципе, как вариант, можно взять из старых типов, только поделиться 2-2, типа, что кто-то с... Там я со Строго, Слава с Импалой и играть. Ой, Пришлите граммчик, Слава так согласится даже. Ты хуй Ваня, давай я с тобой, слышь? Иван. Не-не-не, так точно не пойдет. Импал, ты со Ну, Славой у играешь, меня, там у меня битбокс, немного там. уже проблемы просто. Со слухом. А куда он Не, залез да там? не бог, у меня слух просто уже, блядь. Что он делает? Слава! Он Спайдермен. Он сейчас прыжка будет вырубать. Слава! Яйца видно. Я не слышно, Слава! Два чисто перепелиных. Ебать, он садится. Там сзади еще такая колонна, приглядись. Да Реально ладно. реалистично выглядит. А ты про это же говорил? Нихуя там балумба. А он на бутылку садится сзади, я не могу понять. Почему сзади, спереди? По диванчику этими носками. Ебаный сыр. Долбоёб! О! Да похуй. Ебать, плюс похуй. Блядь. А я на этом диване еще спал, блядь. Фу. Блядь, Прикинь, блядь, сколько ты блядь, его блядь. какашек с ног съел. Как ты на нем спал, он мини-швайцер этот диван. Так я сам меня... Фу, Фу, блядь, убери своего ничего, я ем реально долбоёб. Бля. В это Ебать, там Ебать, он ну, его здорово, приблизил, а теперь здорово, страдает, блядь. понял? Ну теперь миниатюра называется «Сожаление». Да все, У хватит. меня артхаусный стрим. Артхаус. Это кто?
Катя в чате пишет, что за приступы, любимый? Катюха, держись, тут пиздец происходит. Чел пишет, ты стримить будешь, ебана? Там что, выключил, что ли? Я погонял на районе, блядь. Вонючие носки. Пизд... Не, вонючие Это соски-то слышишь? у тебя, нахуй. Слышь, кожемяка, ебало, стяни нахуй. Меня погоняло, блядь, морской котик, нахуй. Что там происходит? Я полы заодно помою. затопил, брат. Дядя, И тебя носками, сейчас... и носками Не, у полы тебя помою. сейчас так грязно будет на полу, пиздец. Ты еще налил Там такой воды. срач сейчас реально будет. Да, сейчас садик, пиздец. Пиздец, долбоебич. И носками теперь протирай, все будет чисто. Сейчас бы, знаешь, разбежаться и прокатиться на животе по этой теме, как пингвин. Бля, Дим. Кстати, по-честному, он мне говорил, какая у него кличка была, блядь, на районе. Пиздобол у него была кличка на районе, блядь. Это прям вообще... Вообще прям правда, нахуй. Ебать, вы душите. Глубокий ротик. Ой. Дима, ну свою-то можно было не говорить, блядь. Там Катя пишет, ничего, сейчас он уберется, блядь. А он так уберется, блядь, еще хуже. Сломал швабру. Слышь, там Герман из-под контроля вышел, он все ломает. Слава, ты убирай его, слышишь, вызывай полицию, я не знаю, там Герман вообще. Слушай, сколько такая штука стоит? Может, тебе тоже такую купить? 1020. Говорю, там Герман просто Бля, злой какой-то, слышишь. Слава, смотри, его подходка. Головой так Я не бы на месте не оставался, надо. Че с Смотри, он аж Бистиксом? повернулся в Бистикса камеру. сломали. Катюха, неси новую швабру. Что он сейчас еще раз ебет, блин? Я жду, когда он Ой, с разгона с двух ног полетит Герман. Как Джон Сина. Онлайн-стрим уборка дома. Ты своими джинсами, что ли, стираешь? Твоими трусами, нахуй, которые ты вынюхивать потом будешь, сука, с ржавчиной. Пошел нахуй, блядь. Ебай он такой, типа. А он Давай, мило будешь подмыхи выглядит. вытирать свои, слышишь, бля, вонючие, нахуй. Ты своими носками протри, хотя бы они постираются, понял? Ну так уже лучше, блядь. Хотя бошку помыл, нахуй, не, месяц не мылся, блядь. Да и Ой. носки тоже. Да иди ты, блядь, что ты там, слышишь, блядь, сардельку свою тухлую грызешь, сука, блядь. Иди нахуй, блядь. Да я не знаю, что, блядь, что-то это паник, блядь, настроение, блядь. Погнали в КС. Чек ВК, пожалуйста. Бля, башка вся В мокрая. таком настроении в доту иди. Да, в доту, блядь, давай сразу вот сосу себе, нахуй. Бля, швабру сломал, нахуй. Хотя нахуй, я все равно полы не мою, какой раз. О, пиздец, это огонек заебал нахуй сзади. Бля, что за Что хуйня? тебя все бесит, слышь? Эти дни, блядь. Бля, Катюх, крепись. Валя тут? Мне это все время слышно не было, да? Валя, Да. да. Этот, А где? что ты сегодня на стриме делаешь? Лэд! Я? Ну, у меня мафия. Где это, блядь, Ага. переключалка ебаная? А ты? 5 мафиозник. Охуеть, блядь. Ты до сих пор в Valorant играешь, да? Я вижу. Кто, я? Ну, сегодня, да. А, ну, А что такое? Мне Valorant уже вообще не вкатывает. Там сегодня стрельбу вроде пофиксили. Мы пофиксили, стрелять теперь нельзя? Ну, типа того. Не знаю, я еще не пробовал. Попробую, скажу. Родники, спасибо тебе за субскруп на бустера. Да, спасибо. Куда идешь, Слава? В дурку идет. А куда токены скидывать? На Неликс.
Может, быстрее идти будет. Бля, башкой об люстру. Ебать, а чё, будка, нахуй, маленькая, что ты башкой об люстру бьешься, блядь? Или у тебя люстра как в замках, нахуй, здоровая такая, блядь. Тирим. Ух ты, чё, давай, поднажми, слышь, дядь, тебя догоняет уже Герман, блядь. Давай, пошел, по пиздаку ему дай еще, дядь, он, слышь. Давай, блядь, жестко, нахуй, жестко, блядь, собрался, нахуй, всю мощь, блядь, втопил. Дядь, догоняю, дядь. Догоняют, Ебать, блядь. ноги забились, блядь.